Я поэтесса Людмила Бурдейная. Сегодня буду читать стихотворение из книжки «Земная рапсодия» «Под стук колес» в улучшенном варианте, переделанном. Под стук колес. Жизнь через сито, сей дни и ночи. Уходят те, кому пора уйти. Их задержать нет сил. Мне трудно очень. Идут они, куда должны идти, преодолев преграды на пути, к тому, что надо только им прийти. Читаю прошлого нетленные страницы, под стук колес волшебной колесницы, что временем зовется с давних пор, ведет со мной душевный разговор о том, что сеешь, сам плоды пожнешь, о чем мечтаешь, то сполна воздастся, и вспоминать о том ты будешь, понять, принять все-все, таким, как есть. Уроки жизни все достойно перенести.